днеска ще откриваме Международен фестивал на изкуствата Утрин на звезда. И ще го открием с химна на нашия фестивал. Today we are opening Festival of Arts Morning Star, and we will open it with the song of the festival. Свети вдъхновена. Девет музи изворът на чист. Цане, цане, цане светлината. Еврени стих, усмивка и сълза. Сега се раждат бъдните таланти. Наш фестиваль родился в 2008 году, с 2010 года он международный по статусу. Фестиваль проводится в лучших болгарских курортах. В Банску – это горнолыжный курорт, в Албени в июне месяце и в Солнечном береге второй год мы проводим наш фестиваль. The festival is the first festival was at 2008, and he is international from 2010. The festival is in three cities. One of them is here in Sunny Beach. The other one is in the ski resort Bansko, and the third one is in the sea in Albena. И открываем мы наш фестиваль с исполнением румынской группы. Наши гости из Румынии. Фантазия, детский клуб, Румыния, Прахова. И ще открием наш фестивал с международной группой от Румыния. С групата от Румъния, с групата от Румъния, and we are opening our festival with the group from Romania. Yeah.